Да, сегодня у нас огроменный киндер-сюрприз с строительной техникой. Егорка, какой он у тебя красивый, у тебя здесь и карьерный самосвал. Давай. И экскаватор КАТ. Егорчик уже достает первый сюрприз. Ой, что-то там такое большое, давай я тебе помогу. Тащи. О, что это у тебя? Такой экскаватор? Ничего себе, Егорка, ты сюрприз достал. Ух тышка. Ничего себе. Какой у тебя экскаватор? Ничего себе экскаватор у Егора. Ух тышка. Смотри, он вокруг себя крутится, да, Егорка? Здесь только кнопочек. Посмотрим, что они означают. Ничего себе, ты слышишь этот звук? О, музыка! Чтобы экскаватору было веселее копать. Ду-ду-ду-ду-ду. Посторонитесь, еду копать. Вот так. Егорка уже за следующим погнал. Что там? Экскаватор. Снова экскаватор, только этот такой маленький в сравнении с этим. Смотри. Ух тышка, какой у него ковшик. Вум. Ух тышка, как копает. Здорово. Ух ты, приехал ко мне. Ничего себе, такой маленький экскаватор Егорчик достал. А ковшик хорошо работает, да, Егорка? Несмотря на то, что он маленький, он очень хорошо загребает. Так смотреть дальше. Давай смотреть дальше. Что там? Вот самосвал. Карьерный самосвал. Ух тышка, давай ближе сюда, а то не видно. Выгружает. Давай я этот подвину. Выгружает, да, ничего себе. Ух тышка, какой Егорка, а ты обратил внимание, что этот у тебя, смотри, экскаватор такой же, как на киндере. И этот карьерный самосвал тоже такой же, как на киндере. Вот такой карьерный самосвал. Ты смотри. Чук. Смотри. Сейчас, Егорка? Егорка уже достал какой-то бульдозер там. Ничего себе, какой самосвал у тебя крутой. Мы еще не успели рассмотреть самосвал, а Егорка уже нам бульдозер. Крутой. Какой-то рычаг. Ух тышка, какой нам самосвал Егорка уже. Смотри, а ты видел, что у него ковш тут шевелится? Вот шевелится ковшик, ты видел? Да. Такой металлический, такой крутой. Сюда поставь. Сюда поставить. Он сам припарковался. Что там дальше Егорка найдет? Что это? Грузовичок Чак? Ух тышка, какой он. С водителем. Давай этого отставим, а то не видно. Тышка какой. Ух ты, у него все 4 колеса ведущие, Егорка. Ничего себе. Смотри, погрузчик. Ух тышка, как у него классно откидывается. Смотри, погрузчик. Егорка уже погрузчик. А давай я тебе покажу, как он классно гоняет. Погрузчик двигаться вот это. Да. Смотри, Егорка, смотри. Ты видишь, какие скорости? Егорка уже копает, ему уже погрузчик интересный. Смотри, теперь, Егорка, твой фронтальный погрузчик. Вот такой фронтальный погрузчик. С циферкой 7. Трак. Ничего себе, такая пимпочка. Здесь сюда. Поставь сюда. Это Егорка так говорит, потому что ему уже не терпится. Ой, вы посмотреть следующий сюрприз. Аж ротик открывает. Что там? Тоже экскаватор. Тоже экскаватор? Ух тышка, такой маленький. Красивый такой. Бум-бум копает. Ой.
Вот такой экскаватор. Иди сюда. Такой красивый. А как у него ковш работает? Поставь Очень сюда. даже хорошо. Поставь сюда. Поставь сюда. Скоро же хитрюга. Тюх. Все, припарковался. Хитрюга, давай смотреть дальше. Что там? Тоже золотой погрузчик. Погрузчик? Фронтальный погрузчик. Ух ты ж, какой фронтальный погрузчик. Ничего себе. Кат, между прочим, такой же фирмы, как экскаватор. И вот карьерный самосвал у нас тоже фирмы Кат. Вот такой у нас фронтальный погрузчик. Крутой. Давай сюда. Дай. Не дам. Дай. Не дам. Не дам. Сейчас я тебе его толкну, хорошо? Готов? 1, 2, 3. Припарковал. Что же там дальше у нас? Вот ты. Ой, твой киндер сейчас упадет. А это бульдозер на гусеничных колесах. Какой он крутой. Вы подумайте вот это. Поднимается, да? Ничего себе. Какой он функциональный. Такой бульдозер, конечно, любой песочек загребет. И по любой грязюке проедет. Смотри, какие у него колеса. Не колеса, а гусеничные. Ничего себе. А он, да, Егорька, как ты показывала, смотри, он так еще вот так вот может трансформироваться. И вот как-то еще что-то так задом ехать. И назад так. Чук, по кругу крутится, в общем. Классный такой. Тю. Тю, даю. Тюх, лови меня. Вот какие машинки попались Егорке в этом большом киндер-сюрпризе. Здесь и тракторы, и карьерные самосвалы, и погрузчики, фронтальные погрузчики, и бульдозеры. И вот какой огроменный экскаватор Кат. Ничего себе, у этого тоже гусеничные колеса, да, Егорка? Ух ты ж. Такой экскаватор на гусеничных колесах. Ух ты! Ничего себе! Ничего себе звуки, мощность, Егор, аж весь стол дрожит. А он даже еще медленно поворачивается от этого. Смотри, смотри. А ну-ка еще раз нажми эту кнопочку. Вот он поворачивается. Ничего себе! Давай! Круто! Ты видишь, как он повернулся, Егорка? Да. Ну, красота у тебя, не экскаватор. Крутой. Танцуй. Ух тышка. Егорка весь дом дрожит. Ничего себе! Крутой экскаватор. Ставьте лайк и подписывайтесь на канал Супер Баба.